Слухи о смерти Трампа захлестнули сеть, пятна на руках, пустое расписание и индекс пиццы. В американских соцсетях набирает популярность конспирологическая версия о смерти Дональда Трампа. Поводом для слухов стали странные пятна на руках президента США, его внезапное исчезновение из прямых эфиров и отсутствие публичных мероприятий в ближайшем расписании. Конспирологи утверждают, что тревожным сигналом стал и резкий рост заказов в пиццерии неподалеку от Белого дома, скачок на 476%, который в сети уже окрестили индексом чрезвычайной активности. Дополнительного масла в огонь подлил вице-президент Джей Ди Венс, заявивший, что готов занять пост президента, если с Трампом что-то случится. Пользователи также проводят параллели с последними днями королевы Елизаветы II. Перед смертью у нее тоже появились характерные темные пятна на руках. Официального подтверждения или опровержения слухов пока нет.